на пути к новой цивилизации, и мы стремимся к этому. Фрактальность в природе замечательна тем, что позволяет нам использовать отдельные образцы природы, чтобы понять, как устроены другие модели, потому что отдельные части природы повторяются. Поэтому, если вы хотите понять, что же представляет собой та картина, которая разворачивается на этой планете прямо сейчас, вам надо заглянуть внутрь гусеницы и увидеть, что зреет у нее внутри. Гусеница состоит из порядка 7 миллиардов клеток, живущих под одной кожей. Каждая клетка – отдельный житель. Если люди, похожие на нас, они работают каждый день. Клетки пищеварительной системы поглощают пищу, раскладывают ее на составляющие и получают из этого питательные вещества. Некоторые клетки отвечают за подвижность, они двигают гусеницу. Клетки иммунной системы выполняют свою работу, защищая систему. Клетки дыхательной системы контролируют, чтобы свежий кислород поступал в организм. Таким образом, все клетки работают, гусеница растет. Если бы вы были репортером, то сказали бы: да, экономика развивается хорошо. Все работают, все заняты, приятно посмотреть. Каждый день мы прибавляем по нескольку процентов. А затем гусеница достигает определенной стадии развития и вдруг перестает есть просто потому, что больше не может. Она достигает максимального размера. Если вы являетесь клеткой внутри сообщества, представьте себе, что происходит. Вы на работе, но неожиданно вам поступает меньше питания. Ваша пищеварительная система говорит: «О, Господи!» Работа замедляется, фабрика останавливается. Затем неожиданно это достигает такого уровня, что многие клетки лишаются работы, клетки не работают, потому что не получают достаточно питания, чтобы работать. Дальнейшее сокращение питания сказывается на других видах работы, потому что нет еды, нет энергии, и система начинает сокращать количество клеток, и довольно скоро под кожей гусеницы начинается настоящий хаос. Почему? Система перестала расти, клетки не работают, взаимодействие прекращается, и система просто разваливается на части. Если бы вы были клеткой такой гусеницы, вы бы воскликнули: «О Боже, наш мир подходит к концу». И в то же время среди этого миллиарда клеток есть другие клетки, которые генетически идентичны, но отличаются тем, что рассуждают по-другому и по-другому реагируют на сигналы. У этих клеток интересное название. Их называют имагинальными клетками. Эти имагинальные клетки по-другому смотрят на происходящее. Посреди всеобщего хаоса, когда все остальные клетки начинают метаться вокруг с мыслями о конце света, новые имагинальные клетки предлагают новые идеи, новое видение, новые планы и схемы, новый образ жизни. И клетки начинают реорганизовываться вокруг этих новых идей. Они начинают образовывать новые структуры, чтобы создать более совершенную систему, чем прежде. Систему намного более устойчивую, систему, находящуюся на более высоком уровне эволюции, и эта вновь образуемая система называется бабочкой. В этом заключается переход от старого мира гусеницы с ее устаревшей системой веры и старым образом жизни, который больше не поддерживается. А у вас, следовательно, есть на выбор два пути. Или вы остаетесь на позиции гусеницы со страхом, вопите: «О Боже мой, небеса рушатся!» Или вы говорите: «Гусеница исчезает, но я хочу создать бабочку». И почему? Потому что если я стану активно действовать и положительно относиться к процессу создания бабочки, то я буду чувствовать, что я вовлечен в процесс, работаю со всеми вместе и осознаю, что вместе со всеми строю новый мир. Если же я буду сидеть на месте и оплакивать потерю гусеницы, то я превращаюсь в больного, который заражает все вокруг. Почему? Потому что я не вношу свой вклад в развитие. И где же мы оказываемся? Мы оказываемся на стадии гибели цивилизации, гусеницы и роста бабочки.